Ты что чихаешь? Ну что, пыль в нос попала, вот И и что ты чихай. опять? Ты слышал, что карантин Ну ходит? что, слышал, конечно. Саня, Ну, Саня, ты что делаешь? Ты же наш участковый. Ты что? А ты слышал, что карантин ходит у нас? Ну, отпусти. Что он сделал-то? Чихнул! Да все чихают Ты сейчас. что? Саш, Да так чё? весна, все чихают. Ты что теперь? Слышишь? А ты что делаешь? Сань, Ты чихнул, что ли? Нет, Я говорю, Саша, все чихнут. Саша! Иди сюда!